Всем привет, с вами Макси! Сегодня мы будем смотреть видео до конца, не так как в прошлом видео. Так, а ну посмотрим вот этой. Так, и вот на все экран наш. Немножко встал. Тролла. Перепухай свой мангай и как вы видите здесь я сижу немножко несимметрично, а здесь чего-то не хватает кого-то не хватает. Ну не важно. И сегодня у нас в гостях. Руслан Усачев. Неправильно? Правильно. Здравствуйте. Так как я сегодня снимаю ролик с Русланом Псач... <свят> Начнем! Шаверма Кура Греча. Шаверма Кура Греча. Ну я проиграл. Да. Я задаю вопрос. Какое слово состоит из семи одинаковых? П. все это по, по челлендж. Что в середине капусты? П. Блин, я чуть-чуть, ну, я близок. Я был близок". близок. На какое дерево ворона садится после дождя? На мокрое! Да. К Когда мальчика называют женским именем? Когда он Саша или Женя или... Зависит от времени. Соня! В люстре горело три лампочки. Одну погасили. Сколько лампочек осталось? Три. Ты мне говоришь. Какой полуостров жалуется на свою величину? Это моё видео. Eyeballs... Так, вот это. Вот это. Вот это. Не мало. Не мало. Вот это. Я летал. Орел. Что вы делаете, когда доедете? Выходите? Сходите? встаете? Я всегда вылажу. Какое государство может носить на голове? Панама. Все верно. На что похожа половина яблок На половину яблока? Да. На другую половину яблока. Честно говоря, здесь ничего нет. Я вас. придумал на этот вопрос. Потом здесь нарисую, да? Просто предрежешь что-нибудь позорное для меня. Буду задавать вообще самые элементарные вопросы. Зубы есть, арта нет. Что это такое? Зубочистка. Это зубила. Это пила. Зубы есть, арта нет мне не нравится, как я начал играть. А мне что-нибудь простим. Я вот это вот такое, чтобы про буквы было. Что можно увидеть за каждым Правильно! Я видел все! Ничего не было. Я все видел. Я тебе минус балл за это надо. Какая птица больше всех похожа на утку. Утка. Я тоже так подумал. Серьезно. Утка. утка. Больше на утку похож? Сколько у вас буквы? Раз, Увка 6. Да, верно! Что с вороной, когда она живет три года? Я поведу. Вот. жить заново. Да не заново, а полной жизнью. Состоятельно, да, если съедет. Примерно, поступит. Четвертый год начнет жить. Пол Да, так и знал. Какое слово в русском языке имеет пятерку? Опять. Опять! Опять, если только можно съесть у дощаги половиной, иначе отсыпет. Одно, одно яйцо можно съесть, дальше они будут не натощать. Подожди, пол яйца съел, уже не натощак, да? Нельзя дробить яйцо. У кого У две ложки на ногах? У того, кто ходит на руках! Сапога. Потерял мастер с сойдет. Когда черные кошки легче всего? Всем пока, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, пишите в комментариях снизу. И всем удачи, и всем бай-бай, гайс.